Новый Афон – самый живописный туристический город нашей республики. Ежегодно туристы со всего мира едут сюда, чтобы посетить его достопримечательности. Нельзя не отметить, что Новый Афон ежегодно преображается, и местная администрация делает все возможное для этого. Вот уже неделю, как ведутся работы по укладке тротуарной плитки по улице Ладаря в Новом Афоне. В летний курортный период большое количество туристов проходит по улице Ладаря через тоннель к ущелью реки Псырцка. Безусловно, из-за отсутствия тротуарной дороги пешеходы испытывали неудобства, но теперь ситуация изменится. Планируется у нас проложить брусчатку по улице Ладаря и улице Харазия. Это получается от тоннеля, который идет к остановке Псырцка, и в народе называем Ракушка. Протяженность около 800 метров. В квадратуре получается 1600 квадратных метров. Работы начаты буквально дней 10 назад. Деньги нам выделены с районного бюджета порядка 7 миллионов 200 тысяч рублей. Это на данном этапе. Стоит отметить, что за последние 2 года в Новом Афоне было уложено порядка 5000 квадратных метров тротуарной плитки. В планах у местной администрации немало работ по благоустройству города. На каждом участке, где мы прокладываем тротуары, у нас такие есть зоны, как кармашки называются. Там ставим новые лавочки, урны, указатели современные. Сейчас нам подарили так называемый экран, монитор, он информационный. Там будет карта города, люди могут спокойно подходить, нажимать, как телефон. Сейчас все гаджетами пользуются, всем будет просто. Видят карту города, где достопримечательности, как туда пройти, сколько метров. Таких планируете установить? В данный момент у нас есть только один. В местах скопления людей мы тоже еще не решили точно где. Ну, на остановках, когда люди приезжают, там туристы, им, те, кто первый раз, не знают, куда идти, просто нажимают на карту и идут по маршруту. Ремонтные работы по укладке тротуарной плитки в Новом Афоне по улицам Ладария и Харазия будут завершены в течение месяца, если погодные условия позволят. Алика Трапшада Марджения, Абхазское телевидение.